утро. Я еду в Токио. Едем на Шинкансене. Тут все большой, огромный коллектив такой собрался, ребят. Все местные. Я еще ни с кем не познакомился. Вот буду стараться сейчас пройтись по поезду и со всеми поздороваться. Значит, у них тут есть такая штука, непонятная мне. Ну, короче, как, понятная. В принципе, есть бомж-места, они не резервированные. Есть обычные места. Разница там 500 йен на самом деле 250 рублей. Но, значит, нерезервированные места, это вы садитесь там, где хотите. Резервированные, это вы покупаете непосредственно место, которое есть. Но, чтобы его выбрать конкретно, надо покупать через кассы, потому что через терминалы этого не получится. Пока едем, проходим по довольно длительным промежуткам подземных тоннелей, ну не подземных, вообще тоннелей, да, там в горах. И, видимо, поднимаемся или опускаемся, не знаю, потому что даже уши закладывает. Но вы видите за окошком, как оно все летит. Второе, тут пахнет едой, потому что в отличие от остальных, от метро, от электричек, здесь не то, что можно, тут нужно кушать. И при входе в станцию, и вообще рядом со многими станциями стоят такие есть магазинчики специальные, которые торгуют вот этим дорожным пайком, сухпай. Так, да, есть еще бесплатный Wi-Fi, можно подключиться по электронной почте, и есть туалеты, соответственно, и так далее. Честно говоря, не знаю, буду ходить по поезду или не буду, потому что очень много людей, на самом деле, не хочу никого тревожить лишний раз. Следующая встреча у нас уже в Токио. Есть у меня стойкое ощущение, что так как это фактически самый центр, сердце города, здесь это все будет прям очень дорого. Но и тут и вещи соответствуют заявленной стоимости, я так понимаю. Тут прямо нетски мелкие совсем. Ракетка, слушайте, ракетка на человека, которые в теннис играли, Уилсон, да, в деревянной коробке. Большие по 8 тысяч там хатеты. Вообще, слушайте, отвал башки. А это настолько очень странная вещь для древности. Тут прям археологические находки можно делать. А вот тут вот, пожалуйста, хотите купить фирменную японскую одежду? Шелковый хаури по 1000 йен, пожалуйста. Причем новая. Но тут есть, кстати, я понял такую вещь. Вот тут есть одежда новая, есть секонд-хенд. Я в японской одежде точно ходить по кишлаку нашему не буду, потому что меня, наверное, анафеме передадут, это потом сожгут на центральной площади. Но тут прям что хотите. Шикарный такой маленький рыночек. Вот он, знаете, качественная фигня называется. Я тут встретил русскоязычных ребят, они тоже там ходят, какой-то такой фикс-прайс, но очень качественный. Конечно, нет здесь таких вещей, как там магнитики, слава богу. Тут есть такие уникальные вещи. Я маме сумочку купил, потому что я долго думал, что ей надо, вот куда бы она чего, куда. Вот она мне зонтик заказала, но я так посмотрел, эти все зонтики, какие-то они не моя тема вообще, и не мамина. А вот сумочка ей прям зайдет, я думаю, она прям красивая. Я туда положу всякие масочки, наверное, ей туда, типа подарочек. Так, во-первых, это раз. Второе, пока мы ехали, я вспомнил о тех контактах, которые здесь вот у меня случились там с ребятами в Наре. Я пересекся с двумя девочками.
Они там тикток снимали, плясали и так далее. Я подошел, просто рядом сел, там такое место просто было для сидения. А девки плясали, прыгали. Ну, по-русски, естественно, разговаривали. Я медленно сел. Они, ну все, я говорю, что натанцевались. Я думал, у них будет сердечный приступ. Потому что, слушайте, мы первый раз за неделю вообще русского человека видим. Но самое прикольное было вчера. Я долго переезжал в Арасияму. У меня было несколько пересадок. И на одной из станций в Осаке я так начал сомневаться, что правильно я еду или неправильно. Потому что система метро здесь немножко запутанная. Ничего немножко, она запутанная. Давайте так. И у нее есть такие особенности интересные. Обычно люди пользуются гугловскими картами, гугловским предложением для того, чтобы передвигаться. Но есть много нюансов. Например, на одну и ту же станцию, в одно и то же место может прийти и электричка, и метро обычное, да? Прям в одно и то же место. Единственное, там время указано, можете сесть, не как у нас, да? Приехал поезд, сели и поехали куда надо. Там не так. Я до сих пор не понимаю, как вот в этой системе всей, там перемещение, в одной системе метро, вот я, допустим, картой пользуюсь здесь Суйкой. Икокой. Я Икоку взял. Я же в Осаке. Как они считают, где я сел, как я встал, через что я проехал, я так и не понял. Я постоянно еду, я пересаживаюсь на станции с одной точки на другую. По времени не считают. То есть как они высчитывают, вот сколько, как я проехал, я не знаю. Вот у меня нет вообще такого понимания. Ну, неважно. На самом деле, я же говорю, я просто положил 10 тысяч йен на эту Икоку и не запариваюсь абсолютно по стоимости поездок и так. Я просто зашел в метро, ошибся, не ошибся, и ничего страшного. Там не такой-то большой, на самом деле, пункт расходов в метро. Я так посчитал, там, плюс-минус 5 тысяч, ничего страшного. Вот. В Токио сегодня ветер и плюс 34 градуса. На солнце не знаю. Но ветер спасает, слава богу. По поводу вот этого контакта. Я в Осаке начинаю там что-то бегать туда-сюда, смотреть, куда же мне. Сел, встал, опять сел. И подошла женщина. Такая, знаете, элегантная, красивая. У нее за спиной такой был музыкальный инструмент. Скорее всего, виолончель по размеру. И она говорит, по-английски: а вы чего сомневаетесь, вот что-то у вас не так? Я говорю: нет, у меня все замечательно. А вы откуда? Я говорю: из России. И она мне по-русски говорит: тогда можно по-русски. Я говорю: да ладно, а как? Как так случилось, что в Японии японка ко мне можно по-русски говорить? Она говорит: я жила во Владивостоке какое-то время, я язык немножко выучила. Я говорю: боже мой, как же приятно иногда встретить вот так вот человека и не напрягаться с помощью там своего внутреннего Google переводчика, да, в поисках фраз. Вот она мне там спросила, откуда я, там, может быть, я здесь живу, может быть, обменяемся. Я говорю: я здесь не живу, слава богу, как бы я бы очень хотел, но не живу здесь. Вот, в итоге она говорит: было бы, я бы очень хотела еще с вами пообщаться, но уже, к сожалению, не могу, мне надо спешить. Я говорю: конечно. Это было вот вообще удивительно. Здесь, в Японии, да, в Осаке, с японцем поговорить на русском языке. Ну и третий пункт, так, не переходить. Я уже даже вижу, кстати, сейчас Императорский дворец. Вот до него осталось там, наверное, метров, наверное, около километра. Но я его вижу. Сегодня, когда я ехал в Шинкансене, со мной рядом сидел парень, китаец. Ему лет, наверное... Мне очень трудно здесь определять возраст, понимаете? Это не наша внешность. Здесь обманчиво. Я думаю, до 25. От 20 до 25. Вот такой вот. И мы разговаривали по-английски. Он довольно, кстати, хорошо по-английски говорит, в отличие от японцев, которые практически здесь не говорят по-английски. И для меня это был, знаете, такой когнитивный диссонанс, когда со мной человек азиатской внешности заговорил по-английски. И, в принципе, соблюдая даже вот правила английского языка, что здесь вообще редкость. Я спрашиваю там: кто ты, как ты, где ты, откуда ты, о чем ты, брат? Вот, он мне отвечает, говорит: я, говорит, китаец, я приехал сюда, я студент, путешествую просто, вот мне интересно. Он вышел до Йокогамы еще. Вот, мы поговорили. Такие на бытовые темы, причем внутренние бытовые темы, не о политике, конечно, но о том, как ему нравится либо не нравится, почему он путешествует, какая историческая подоплека вообще всего этого, как они, вот, допустим, после Второй мировой войны относятся между собой, к японцам. Такая, знаете, это такой внутренний диалог, я не буду о нем делиться.
Нет, я не люблю такие вещи. В общем и целом, как говорит один комедийный персонаж, мы практически уже подошли к тому месту, которое меня интересовало. Меня интересует на сегодняшний день парк во дворец императора. Я, наверное, да не то, что, наверное, я и не хотел с самого начала идти. Здесь живет живой Ками. Конечно, тут размеры будут огромные. Потому что вся Япония, если вы видите, да, по картинке, она очень компактная. Она сжата зданиями друг к другу. У нас вообще окно в отеле выходит фактически на другое окно в другом отеле. И поэтому я с большим удовольствием здесь вот наблюдаю просторы. Допустим, Осака, еще там, можно сказать, Киото, размеры дворцовых там, площадей, вообще памятников архитектуры, они там большие. Они были сделаны по образу и подобию китайского искусства, в том числе и фэншуй. Допустим, Нара, она вообще была спроектирована по образу и подобию тайного города, того, который в Дэнджинге, да, в Пекине. И здесь эти объемы чувствуются, но только вы выходите куда-то в другое место, все, это ощущение пропадает. Смотрите, там сзади прям кошмар какой-то творится. А я не соблюдаю правила дорожного движения, просто хреначу, как и все. Сейчас меня поймают, арестуют. Я еще в японской тюрьме не сидел. Ну что, слушайте, в палестинской-то я сидел. Правда, недолго. Очень. Значит, у нас, внимание, дворец императора Японии. Семья Хирохито. Я еще все забываю, что перед поездкой я долго выбирал НДшник на DJI Osmo. И так я по солнцу замерял, думаю, ну сколько мне надо, вот сколько. Хотел 16 взять, думаю, ладно, с запасом возьму 32, буду, ну не диафрагма, ИЗО хотя бы поднимать. Блин, и тут 32 работает прям вот один, вот идеально он работает. Для меня это открытие. Ну тут такое солнце, тут ничего не сделаешь. Так что в эту страну, смотрите, на юге, если едете, на улице надо брать 32. Я пока здесь гулял, внутри огромная территория, слушайте, огромная просто. Я 3 раза, у меня майка насквозь промокла, 3 раза она высохла. Вот, если водичку пить, то намокает сразу все.
парк. Это максимально ухоженное место для туристов. Единственная разница, кстати, вот бабочки летают, представляете, насколько, ну какая. Мне пришла в голову мысль о том, что вот этот парк похож на Александровский сад. Вот если представить мир, ну какую-то плоскость, да, в форме попыта, вот такого квадратного, и вот взять так в обратную сторону выгнуть, вот Александровский сад выгнуть, чтобы Кремль внизу остался. И вот у вас получится японский. Как я это понял? Все благодаря неоценимой психологической помощью Ильи Сологуба. Вообще, ребята, хотите оставаться просто в очень хорошем настроении, всегда, везде, часто, постоянно, круглосуточно и в любой точке мира, записывайтесь на курсы психологической помощи Ильи Сологуба. Потрясающий специалист в своем деле, потрясающий. Вот. Так что всего вам хорошего, ребята. Сейчас люди пройдут, и мы это все отдадим. Проходите, пожалуйста, с удовольствием вас пропущу. Вот. Человек шел куда-то. Мы в парке возле Императорского дворца. Я вообще долго выбирал место, но это самое, наверное, красивое. Тут все места красивые. Я шел, ставил штатив. С закрытыми глазами можно вообще не настраивать камеру. Бах, и у тебя прекрасный кадр. Почему я вообще выбрал все это? Первое, это самое красивое место, наверное, все-таки из садов в Токио. Раз. Во-вторых, это самый ухоженный участок. В-третьих, это все-таки Императорский дворец. Император живет, и его семья живет отсюда, ну, буквально там метров 200. Туда нельзя попасть просто так. Есть групповые экскурсии на часть территории, они до 3 часов каждого дня. Есть еще отдельные по записи, по требованию вы должны, там, что тогда вас пустят еще более глубже. Но, естественно, в сами покои императора вы не увидите. Так, у нас еще один человек идет, ему надо срочно. Видите, кому-то жарко, у кого-то дождь. Сама семья очень закрытая. Она любит музыку, это мы знаем, поэтому тут концерты Рахманинова постоянно подходят и так далее. Еще эта семья, ну, говорят, жена, да, императрица, она любит... Проходите, пожалуйста. Вот, японка, тоже у нее дождь начался. Императрица любит еще, говорят, готовить. Они не появляются на публике просто так. Видите, они же живые потомки богини Аматерасу. Они сами живые ками, они воплощение вот этого всего. Они не имеют никакой власти фактически. Они просто богатые люди считаются. Плюс к этому император, он же самый верховный жрец синтоизма на сегодняшний день в Японии. А кроме него никого нету выше. Сама богиня Аматерасу, богиня солнца, она была, получается, бабкой его предка. Первый император, он был внуком Аматерасу.
И вот, наверное, одна из самых интересных вещей – это капсульный отель. Он разделен на несколько частей. Первая часть – это ваши шифонеры, вещи мы туда складываем. И левая часть – это сам капсульный отель. Вот здесь он разбит на ярусы, 2 яруса. Это только мужская часть. Выше и ниже есть еще женская часть. Обратите внимание, тут очень тихо в каждой капсуле, хотя места, конечно, не очень много. Для некоторых это будет некомфортно. Ну, примерно тут один этаж рассчитан человек на 50. Кроме того, здесь еще есть сауна, тоже мужская и женская отдельная. Мой отель находится примерно в получасе от знаменитого района Сибуя. Я, естественно, решил просто погулять по ночному Токио, не по центральным улицам, а вот по таким вот маленьким закоулочкам. Но, тем не менее, они настолько теплые, атмосферные. Невозможно просто описать красоту этого города ночного. Как обычно, идет знаменитый вот этот по всей Японии праздник, который мы уже видели в Кисиваде. Здесь он проходит именно в маленьких улочках. Вот также разносят уже небольшие вот эти повозочки данзири. И выступают самые знаменитые люди этого района. Подходя примерно на полпути к Сибуе, я услышал знаменитые барабаны. Это музыкальное направление называется наримоно. Традиционное наримоно подразумевает не только искусственную игру на нескольких видах барабанов, но еще и традиционные танцы японские. И как раз мне удалось наконец-таки увидеть этот потрясающий вид искусства. Причем все, что мы видели сейчас, происходит примерно на 2-м этаже. Это 2-й ярус искусственной дороги вот в Японии. Я сейчас вам показываю этот райончик. Он на полпути до Сибуи. Он весь расположен на 2-м ярусе, примерно метрах в 10 от земли. Я нечто подобное видел уже в Бангкоке, но здесь это помноженное на 2, наверное. Здесь это очень красиво, украшено, стилизовано и без навязчивой рекламы, которая вот в Бангкоке прям огромными дециметрами. Ну и, конечно же, район Сибуя, как он называется, Сибуя Сукуранбуруко. Чем знаменит этот перекресток, вы, наверное, все знаете, он самый большой в мире. Ну что, теперь я видел все в своей жизни. Вот это называется Вавилон. Можно закрывать. В тот момент, когда срабатывают все 4 светофора, с 4 сторон одновременно люди начинают идти, и единовременно на нем может находиться до 2500
людей. Ну, долго на это смотреть, конечно, возможности не было, поэтому я уехал на Ахикабару. После выхода из метро нас ждал такой интересный, уже не молодой, замечательный человек, который играл на пластиковых бутылках. Дорога уводит нас непосредственно в район Ахикабара. Он начинается вот практически через 50 метров после одноименной станции метро. Чем знаменит район? Здесь, наверное, самое большое в мире сосредоточение всяких интересных, довольно странных штук, которые вообще свойственны людям в Японии, молодым людям. В любое время суток, как они заявляют, здесь можно гулять беспрепятственно, вы найдете здесь свои развлечения, но, к сожалению, как оказалось, этот район более-менее работает примерно только часов, наверное, до 11. Потом это все постепенно закрывается. Последние раменные работают часов, наверное, до 10. Поэтому, если вы захотите вкусный рамен, а он здесь шикарный, я вам сразу говорю, во-первых, ориентируйтесь на рейтинг. Рейтинги здесь показывают правду. Они даже немножко, если честно, занижены. Потому что у японцев такая есть традиция не показывать полностью уровень своего мастерства. Ну, естественно, вот эти вот странные достаточно магазинчики и развлечения. По бокам, вот видите, сейчас слева стоят девочки и мальчики, кстати, тоже переодеты вот в эти всякие странные одежды, которые продают просто входы в эти знаменитые японские ресторанчики, в которых вас обслуживают всякие няшные, мультяшные, мимишные девочки, тети и так далее, и в которых вы там, ну, на самом деле, просто за сладости отдадите довольно большие деньги, но это будет такая атмосфера аниме вас окружать. Довольно интересно, но не моя тема. Естественно, куда же деться от бесчисленных залов игровых автоматов. Здесь их масса. Сейчас около 9 часов вечера, я очень сильно проголодался, поэтому сейчас пойду закажу себе рамен. Я его уже онлайн заказал, мне надо просто дойти до места. Нужно, вот я по геолокации туда добираюсь. А вам всего хорошего, ждите вторую часть о острове Одайба и о самом интересном, наверное, в мире музее цифрового искусства. До встречи!